поговорка, да. Мам, я что-нибудь душу. Светлана Озерская преимущественно работает в жанре театра кукол. Являясь одним из режиссеров проекта «Музей плюс театр» в Санкт-Петербурге, она объединяет историю, литературу и театральное искусство. Организует интерактивные выставки для всей семьи по произведениям мировой детской классики. Лауреат театральных фестивалей приехал в Ингушетию, чтобы поставить спектакль «Гадкий утенок». Быть самим собой – самое лучшее, что может сделать человек. Вот эта тема нас и заинтересовала. Несмотря ни на что, несмотря на неудачи, несмотря на то, что кто-то тебя не понимает, толкает и не хочет твою индивидуальность принять. Да? Несмотря ни на что, если идти по этой дороге, быть верным себе, то есть большая надежда, что ты тоже станешь лебедем. Мысль сказки остается актуальной и по сей день. Сцена – это лишь увеличительное стекло. Андрей Запорожский с удовольствием взялся работать над декорациями для данной постановки. Со Светланой Озерской они знакомы уже не первый год. Обговорив все детали, коллеги пришли к единой концепции. Оперативно работала и мастерская театра. Проблемы возникали из-за удаленной работы. Костюмы шили по полученным меркам в Санкт-Петербурге. Обычно в театре это делается непосредственно актер, и он приходит на конкретные примерки, так называемые. То есть мы померяем все от и до. Здесь этого не было, нам прислали только мерки, и там была сложность, то, что попадем, не попадем, не было ли каких-то ошибок, но, слава богу, все очень хорошо совпало. И здесь мастерские прямо на подхвате, если какие-то там нужно что-то поменять, немножко изменить, все это быстро делается. Первое знакомство Миланы Цуровой с режиссером состоялось еще летом. Тогда они вместе с остальными актерами читали сказку Андерсена. Юная актриса впервые примерила на себя трагедийную роль утки-соседки. Для нее это был настоящий вызов, но под чутким руководством приглашенного мастера она совсем справляется. Привыкли к своим, а вроде бы это новый опыт, это новые знания. Очень профессиональный актер и доступно объясняет все, что нам нужно. Также и художник максимально профессионально все свое дело, он видит как, а лучше так, а может быть вот так попробуем. Очень много идей предлагает нам, как и режиссер. Она пытается из нас вытащить то, что мы не можем вытащить. Театр юного зрителя активно участвует в международных фестивалях среди кукольных театров. Не раз был награжден, но останавливаться на этом не планирует. Лейла Хадзиева привлекает столичных режиссеров и постановщиков для того, чтобы о театре заговорили на большой сцене. 2 года тому назад я вышла на Светлану Озерскую, которая, вы знаете, с таким воодушевлением взялась за эту работу. Только мы знаем, что режиссерам нужно заключать договор на 2, на 3 года вперед, поэтому она отозвалась. И вот сегодня на нашей сцене как раз-таки идут репетиции «Гадкого утенка», он необычен. Возрастное ограничение постановки 12+, но режиссер советует приходить всей семьей. В детских сказках много глубокого смысла, который разглядят лишь взрослые. Репетиции начались с 1 февраля и продолжатся до дня премьеры 26 февраля. Обещают открытый конец, чтобы зрители смогли задуматься о своей жизни. Амина Зязикова, Али Зязиков, Магаз 24.